우리를 사랑하시는 거룩하신 하나님 아버지 감사와 찬송을 드립니다. Любящий наш Господь, Святой Отец, мы благодарим Тебя и воздаем всю славу, похвалу Тебе. 이 마지막 때에 주님의 귀한 보혈로서 저희들을 구원해 주심 그 은혜 참으로 감사를 드립니다. От чистого сердца, Господь, благодарим Тебя за Твою великую благодать, за то, что Ты в кончине этого века, возлюбив всех нас, даровал нам свое вечное спасение. 또한 사랑하는 우리 형제자매님들 주변에 함께 교제할 수 있도록 허락해 주신 은혜에 감사를 드립니다. И благодарим Тебя, Господь, за ту благодать, что Ты разрешил нам всех наших драгоценных, спасенных братьев и сестер. 그래서 어려울 때 함께 힘이 되고 도와줄 수 있어서 감사를 드립니다. И благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты в трудные минуты помогаешь нам поддерживать друг друга, утешать друг друга и также проявлять любовь. 이 어려운 시기가 빨리 끝나기를 저희들 함께 기도합니다. Мы также искренней душой все единодушно молимся, чтобы все эти трудные ситуации прошли скорее. 그래서 다시 모여서 서로 뜨겁게 피차 사랑할 수 있도록 허락해 주시고 И, Господь, помоги, чтобы мы могли бы собираться, как и раньше, могли бы еще больше показывать друг другу любовь от чистого сердца. 하나님께서 허락한 시간이 얼마 남은지 잘 모르지만 더 힘있게 복음을 전하는 저희들 되게 도와주시기 원합니다. Мы не знаем, Господь, сколько Ты еще времени нам разрешишь в этом мире, но пока есть возможность, Господь, помоги, чтобы мы еще больше могли благовествовать. 세계 여러 곳에 있는 형제자매님들 어려운 가운데 하나님께서 지켜주시기를 또한 함께 기도합니다. Во всех трудностях, которые проживают наши все братья и сестры по всему миру, Господь, чтобы Ты также их поддерживал и помог каждому. 그래서 하나님의 영광이 있는 곳에서 나타나고 하나님의 복음이 더 많은 사람들에게 전해지길 원합니다. И где бы мы ни находились, сделай так, Господь, чтобы это было во славу Твою, чтобы благая весть еще больше распространилась по всему миру. 키르기스탄 하나님께서 또 지켜주시고 전국에 있는 키르기스탄 교회마다 함께 해 주시기를 원합니다. И в особенности, Господь, молим Тебя и просим Тебя, чтобы Ты благословил наш Кыргызстан, все наши церкви по всем регионам в Кыргызстане. 하나님의 말씀이 전해지는 이 시간 또 함께 해 주셔서 하나님의 역사가 일어날 수 있도록 인도해 주시기 И 원합니다. где проповедуется драгоценное Твое Слово в этот час, Господь, посодействуй и прибудь вместе. 저희들에게 또 필요한 말씀을 허락하기 위해서 이 시간 함께 인도해 주시는 것을 저희들 알고 있습니다. Мы также хорошо знаем о том, что Ты, Господь, собрал всех нас в этот час для того, чтобы раскрыть нам свою драгоценную волю, чтобы мы могли бы разуметь истинное Твое Слово. 주님의 보혈로서 구원받은 하나님의 거룩한 자녀들, 하나님의 거룩한 뜻을 아는 시간 되게 도와주시옵소서. Ибо, Господь, в этот час собрались драгоценные истинные дети Твои, которые познали эту истину, и потому и просим Тебя, Господь, чтобы Ты разрешил нам в этот час нужное слово. 진리로 거듭난 주님의 백성들, 진리의 말씀을 통해서 마음을 동일 수 있는 시간 되게 도와주시기 원합니다. И, Господь, помоги, чтобы мы, освященные люди, Словом Твоим, могли бы еще больше, изучая Слово Твое, могли жить, подражая Тебе. 어려운 가운데 이 말씀이 의뢰가 될 수 있도록 도와주시고 И в этих трудных ситуациях, Господь, помоги, чтобы это Слово стало для нас утешением. 힘과 용기와 양식으로 또 함께 해주시기 원합니다. И также для нас, чтобы нужной силой, и также духовную пищу для нашей души. 또 함께하지 못하는 분들 기억해 주시고 합당한 은혜로 인도해 주시길 원합니다. И также, Господь, позаботься о тех братьев и сестер, которые не могут быть в этот час вместе с нами, где бы они находились, Господь, оберегай и благословляй каждого. 모든 시간 주 성령님께 부탁을 드립니다. Этот час, Господь, полностью отдаем в Твои милостивые руки. 예수님의 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Благодарим Тебя и молимся именем Господа нашего Иисуса Христа. 아멘. 예, 저희 또 신약성경 디모데후서 4장을 찾아보시겠습니다. Откроем вместе Новый Завет, второе послание к Тимофею, 4 глава, страница 258. 예, 디모데후서 4장 1절 2절입니다.
Второе послание к Тимофею, 4 глава, 1-2 стихи, страница 258. 하시었으면 제가 읽도록 하겠습니다. Если открыли 2 стиха, 1-2, я прочитаю. 하나님 앞과 산 자와 죽은 자를 심판하실 그리스도 예수 앞에서 그의 나타나실과 그의 나라를 두고 봄이 명하노니 Итак, заклинаю тебя пред Богом и Господом нашим Иисусом Христом, который будет судить живых и мертвых и в явлении Его и Царстве Его. 너는 말씀을 전파하라. 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘쓰라. 범사에 오래 참음과 가르침으로 경책하며 경계하며 권하라. Проповедуй слово, настой вовремя и не вовремя, обличай, запрещай, увещевай за всяким долготерпением и назиданием. 예, 저희들이 서두에 말씀드렸던 것처럼 코로나 바이러스로 인해서 키르기스탄뿐만이 아니고 전 세계에서 많은 나라들이 어려운 고통 가운데 있습니다. Как мы до этого говорили, да, о том, что из-за коронавируса сейчас такие трудные обстоятельства, ситуация не только у нас в Кыргызстане, но и во всех странах мира. 예, 저희들도 벌써 2달째 이렇게 인터넷을 통해서 말씀을 공급받고 있습니다. Мы с вами также, да, вот слушая Слово Божие, уже 2 месяц не собираясь в церкви. 생각해 보면 참 신앙을 지키고 하나님의 말씀을 따라서 살기에 참 어려운 시간을 보내고 있다고 말씀을 드릴 수 То 있습니다. есть мы можем сказать, да, что мы с вами проводим самое трудное для нас время, потому что в этот период, да, мы должны будем сохранить свою истинную веру именно и слушая Слово Божие. 예, 이럴 때일수록 우리 자신을 잘 하나님의 말씀에 비추어서 깨어 있는 것이 필요하고요. Чем больше настают такие трудности, тем больше мы должны будем стараться, да, больше бодрствовать и стараться сохранить эту веру нашу. 예, 정신을 차리고 하나님의 뜻이 무엇인지 분별하며 살아가는 것이 필요할 거라 생각이 됩니다. И обязательно нужно нам, чтобы мы с вами, да, не только бодрствовали, но поступали как разумные люди, зная, в чем же заключается воля Божия. 우리가 갖고 있는 이런 어려움들, 코로나 바이러스 19로 인해서 고통을 갖고 있는 이런 때는 우리에게 알려주는 것이 있습니다. И все эти происходящие, да, вот дела или же ситуации, которые мы с вами видим, и даже этот коронавирус тоже показывает нам, о чем мы должны сейчас думать. 예, 하나님께서 우리에게 허락해 주신 은혜의 때가 얼마 남지 않고 우리가 하나님을 그리고 하나님의 복음으로 해서 일할 시간이 얼마 남지 않았다는 것을 알려줍니다. И Господь также явно показывает о том, что время благодати Божией, которое Он разрешил нам, скоро уже закончится, да, и время, что мы можем служить Господу, что мы можем потрудиться для Господа, этому тоже остается очень мало времени. 시간이 얼마 안 남았다고 생각하고 우리는 삶을 지혜롭게 살아가는 것이 필요합니다. Поэтому, зная, что у нас мало времени в будущем, да, поэтому должны будем еще больше, бодрствуя, жить и усердно потрудиться для Господа. 예, 우리의 생각뿐만이 아니고 하나님의 말씀을 비추어서 정말 중요한 것을 하면서 살아야 된다고 말씀을 드릴 수 있겠습니다. И, конечно, это не наши мысли человеческие, да, если даже посмотреть по Слову Божьему, и Слово Божие говорит нам также. 우리에게 시간이 얼마 안 남았다 생각하고 먼저 해야 될 것이 무엇일까요? Если вы знаете, да, если вы также познали о том, что у нас остается мало времени, тогда за это короткое время, как вы думаете, самым первым делом, что мы должны сделать? 다른 곳에 갈 수도 없고 만날 수도 없고 이런 어려운 상황에서 그럼에도 불구하고 우리가 제일 중요한 것을 뽑는다면 전도라고 할 수 있겠습니다. Ну, конечно, мы сейчас сидим в таких ситуациях, что никуда не можем выехать, да, ни с кем не можем встретиться, каждый находится у себя дома, но, несмотря на все это, для нас важным делом, что является, что считается важным. 예, 이 전도는 하나님께서 주님께서 우리들에게 마지막 때에 살고 있는 저희들에게 부탁하신 일입니다.
Конечно, это есть благовествование, потому что благовествовать, да, Господь нам поручил, всем нам, живущим людям в кончине этого века. 그리고 한 생명 한 생명이 영원한 생명을 얻는 아주 중요한 일입니다. И каждая душа, которая получает спасение, жизнь вечную, это очень важно. 예, 그렇기 때문에 중요하기 때문에 마지막 때일수록 우리가 힘써야 되고 또 때를 얻든지 항상 노력해야 된다고 말씀을 드릴 수 있습니다. Поэтому от того, что у нас остается мало времени, да, хочется, чтобы за это время мы также успели поблаговествовать всем нашим родным и близким, пока есть время, пока есть еще возможности. 예, 데살로니가전서 2장 4절 말씀에 보면은요. Первое послание Фессалоникийца, 2 глава, в 4 стихе. 오직 하나님의 옳게 여기심을 입어 복음 전할 부탁을 받았다고 기록이 되어 있잖아요. И в этом стихе тоже говорится о том, что как Бог удостоил нас того, чтобы верить нам в благовестие. 예, 하나님께 주님께 우리는 큰 사랑과 큰 은혜를 얻은 사람들입니다. Мы являемся теми людьми, которые получили, да, от Бога великую благодать и также великую любовь Божию. 그리고 하나님께서 이 말씀처럼 이 복음을 전할 것을 부탁하셨습니다. И 이것을 как в 잊어서는 этом 안 стихе 될 также 것입니다. говорится о том, что Господь верил нам, да, это благовестие, то есть поручил нам это дело благовествования. 그리고 이것은 사람을 기쁘게 하는 것보다도 우리가 읽었던 말씀처럼 하나님을 기쁘시게 하는 일이라는 것을 생각하면 좋겠습니다. И будет хорошо, если вы также будете думать, как в этом стихе говорится, что мы стараемся благовествовать, порой совершить это дело не для того, чтобы угодить человекам, но только Богу нашему. 예, 제가 구원받은 것을 생각하고 생각할 때마다요. Каждый раз, когда я думаю, размышляю, да, о том, как я получил спасение, 예수 그리스도께서 완성한 복음이 있다는 것도 물론 이루어졌다는 것도 정말 감사한 일이죠. и, конечно, то, что Иисус Христос пришел для нас, совершил это спасение, это тоже удивительное дело. 예, 말할 수 없이 너무너무 감사한 일입니다. То есть невозможно описать, да, эту благодарность Иисусу за то, что Он нам соделал. 근데 그 복음이 있음에도 불구하고 저에게 전해주는 사람들이 없었다면 저는 구원받을 수 없었잖아요. Если даже была бы благая весть, если даже было бы спасение, но если не было бы проповедующих, да, или же те, которые не благовествовали мне, тогда я никак не мог бы получить это спасение. 그렇기 때문에 이 복음을 먼저 깨닫고 구원받은 그리스도인들이 저희들에게 전해줬기 때문에 우리가 구원을 받을 수 있다는 것 생각만 해도 너무 감사한 일인 것입니다. От того, что были те люди, которые прежде познали эту истину, которые также донесли это слово нам, поэтому мы в результате могли получить спасение. Да если даже подумать об этом, конечно, мы можем и за это тоже без конца благодарить. 저도 전도하는 분이 오랜 시간 동안 전도해서 구원을 받았기 때문에요. 마음이 동감이 갑니다. Я это очень хорошо понимаю. Почему? Потому что тот человек, который мне благовествовал, он долгое время, да, вот не отступая, благовествовал мне до конца. 많이 힘들었을 것 같고요. 많이 참았을 Конечно, 거라고 생각이 ему 됩니다. тоже было очень тяжело, чтобы мне за такое долгое время благовествовать, и, конечно, он имел терпение до конца. 예. 저를 인도해 준 그분도 아마 제가 미운 때가 더 있었을 거예요. 말씀을 안 드니까요. От того, что я сразу не согласился слушать слово, тот человек, который меня благовествовал, конечно, у него был, наверное, гнев тоже, да, на меня. 예. 그러나 마가복음 16장 15절에 있는 말씀처럼요. От Марка 16 глава, в 15 стихе, как говорится. 예. 너희는 온 천하에 다니며 만민에게 복음을 전파하라. И сказал им: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. 예. 이 말씀에 순종하고 이 말씀을 따라서 복음을 전해줬기 때문에 구원을 얻은 거잖아요.
От того, что были люди, которые действительно повиновались этому стиху, которые приняли этот стих с сердцем, поэтому благая весть распространилась. 물론 저희들도 복음을 전하다 보면 참 어렵습니다. 쉽지 않습니다만 Конечно, мы тоже, когда кому-то благовествуем, да, вот не всегда бывает нам легко благовествовать. Конечно, есть трудности. 하나님의 말씀에 순종하고요. Но если мы с вами будем в послушании пред Богом, 우리가 함께 협력하고요. если мы с вами будем в единстве, 희생을 각오하고 복음을 전해야 되겠다는 그런 생각을 갖습니다. если в сплоченности также будем, да, вот именно жертвовать ради благой вести, тогда это будет возможным делом для нас тоже. 가끔 사람들에게 이런 질문을 받을 수 있습니다. Иногда люди могут задавать такие вопросы. 예, 당신은 왜 이 땅에서 살고 있습니까? Почему и для чего вы живете в этом мире? 예, 당신의 직업은 무엇입니까? Какая ваша профессия? 예, 여러분들은 어떻게 대답하십니까? Как вы ответили бы на такой вопрос? 예, 저는 이렇게 대답할 거라 생각이 됩니다. Я, наверное, ответил бы так. 예, 저는 사람들에게 복음을 전하기 위해서 그 목적을 갖고 지금 살고 있습니다. Я сейчас живу на этой земле с такой целью, чтобы людям благовествовать. 예, 그리고 제 직업은 복음을 전하는 자입니다. И моя профессия, да, мое дело это есть вот, благовествовать, нести Евангелие. 예, 여러분들이 당연히 웃으시면서 그러시겠죠. 당연하지요, 목사님이니까. Конечно, вы, может, и посмеетесь, да, скажете, ну, конечно, вы же пастор, это ваше дело. 예, 이 전도서 1장에 솔로몬도 자신을 소개할 때요. 왕이었지만 전도자라고 소개한 거 아시지요? А знаете, да, вот в книге Екклесиаста, в 1 главе, там говорится, да, что он написал, царь Соломон, да, вот эту книгу, но он представляет себя не как царь, а как говорит проповедник. 예, 제가 이 전도의 일을 하기 전에도요. 저는 그렇게 생각하고 살았습니다. До того, как стать пастором, да, до того, как служить Богу, я до этого уже жил с такими мыслями. 우리 그리스도인들은 복음을 전하기 위해서 살고 있는 것입니다. Почему? Потому что мы, спасенные христиане, живем все одинаково, да, вот ради Евангелия. 예, 그래서 시편 117편 17절에 내가 죽지 않고 살아서 여호와의 행사를 선포하리로다. И в Псалтыре, в 117-м псалме, 17 стих говорится, «Не умру, но буду жить и возвещать дела Господни». 예, 그러기 위해서 우리가 어떤 직장에도 다닐 수도 있고 학생으로서 공부도 할 수 있고요. 어떤 마가진에서 일도 할 수 있고 자기 직업들을 갖고 있는 것입니다. И, конечно, для того, чтобы нести Евангелие, для того, чтобы благовествовать, каждый человек занят своим делом, да имеет свою должность. Кто-то работает в какой-то фирме или же по своей профессии, кто-то в магазине, кто-то студент, кто-то школьник. 예, 디도서 1장 3절 말씀에 보면은요. Титу 1 глава, 3 стих. 자기 때에 자기 말씀을 전도로 나타나셨다고 하셨고요. А в свое время явил свое слово в проповеди. 이 전도는 우리 구주 하나님의 명대로 내게 맡기신 것이라. Веренной мне по повелению Спасителя нашего Бога. 예, 하나님께서 명을 하시고 우리에게 맡기신 것입니다. Господь нам повелел, в то же время нам поручил, да, вот это дело благовествования. 다른 사람이 아니고 구원받은 우리 각자에게, 나에게, 저에게 하나님이 맡기셨다는 것을 우리가 분명히 할 필요가 있습니다. И, конечно, мы должны будем понимать о том, что, да, это дело Господь поручил и повелел благовествовать не какому-то другому человеку, а спасенным людям, не какому-то другому спасенному человеку, а именно мне. 예, 사도행전 20장 24절 말씀에요. Деяния святых апостолов, 20 глава, 24 стих. 나의 달려갈 길과 주 예수께 받은 사명, 곧 하나님의 은혜의 복음을 전하는 일을 마치려 하면은 나의 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 아니하노라 말씀처럼요.
Но я ни на что не взираю и не дорожу своей жизнью, только бы с радостью совершить поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодати Божией. 예, 주님께서 우리에게 주신 사명이고 우리에게 부탁하는 복음 전도하는 일에는 우리가 가장 귀하게 생각하는 것이 맞습니다. Конечно, будет правильно, да если мы с вами будем дорожить этим словом, зная, что Господь поручил нам и такое служение благовествовать, проповедовать это Евангелие. 예, 신앙이 어릴 때는요, 전도 집회 때 자기가 듣는 것만 생각하고 또 참석하는 경우들이 있죠. Когда человек, да, вот духовно еще младенец, он думает, что ему нужно только слушать слово на семинарах. 예, 여러분들은 지금 전도 집회 하면은 무슨 생각을 갖고 어떤 마음으로 참석하고 계신가요? А как вы думаете, какого возраста вы сейчас достигли, да, когда проводится семинар? О чем вы думаете сейчас? 예, 우리가 이런 부분들 좀 생각해 보았으면 좋겠어요. Конечно, хочется тоже об этом вместе с вами подумать и поговорить. 전도 집회는 하나님께서 성경의 복음의 말씀을 통해서 영원한 선물을, 영원한 생명을 여러 듣는 사람들에게 선물로 주시는 것입니다. И Господь, конечно, через библейский семинар, да, хочет дать всем людям одинаково эту жизнь вечную. 예, 우리가 사랑하는 형제, 사랑하는 가족들이 영원한 생명을 얻을 수 있는 기회와 같은 겁니다. Почему? Потому что именно библейский семинар дается как шанс, возможность для наших братьев и сестер, для моей семьи, для меня самых близких людей, да, чтобы они тоже, уверовав, получили жизнь вечную. 우리가 사랑하는 사람들에게 영원한 생명을 전달해 줄 수 있는 기회인 것입니다. И представьте, да, Господь нам дал такую возможность, чтобы мы могли бы передать эту жизнь вечную и нашим родным, близким нам людям. 그 기회를 잊어버리면 안 되잖아요. Мы не должны будем, да, никогда забывать об этом, что у нас есть эта возможность. 내가 사랑하는 가족들에게 사랑을 실천하는 그런 시간이기도 합니다. И это есть то время, когда я могу поделиться этой любовью, могу проявить эту любовь Божию, да, 예, 영원한 생명, 영원한 시간 동안 함께 할 수 있는 그 기회를 얻는 것입니다. На самом деле, да, я имею такую возможность, что могу им тоже дать, чтобы они могли быть вечно в раю. 그래서 우리는 기쁜 마음으로 기대되는 마음으로 또 전도 집회에 참여할 수 있다고 생각을 할 수 있겠습니다. Поэтому, да, вот когда мы готовимся к семинару, или же когда у нас в церкви проводится семинар, обязательно с радостной душою мы должны будем быть готовы к этому. 아유, 목사님도 참 이렇게 어려울 때 좀 쉬시지. Вы, наверное, может, кто-то скажет, да, вот, ой, пастор, и так сейчас карантин, всем тяжело, вы тоже лучше дома отдыхали бы, зачем еще семинар проводить? 예. 아이고, 다 모일 수 있을 때 그때 하면 좋잖아요. 지금 다니기도 어렵고 Можно было бы не 그런데. обязательно сейчас с трудом через интернет проводить семинар. Когда соберемся, можно было бы в церкви проводить семинар. 예. 저도 마찬가지입니다. 전도 집회 하려면 준비해야 되고 많은 시간 또 기도해야 되고 또 많은 시간을 들여서 일정도 힘도 들여야 되는 거 맞습니다. Конечно, я тоже так же думаю, да, для того, чтобы провести семинар, нужно также подготовиться, нужно время также. 예, 저뿐만이 아니고 또 여러분들이 고생하십니다. И, конечно, не только я один должен буду трудиться, но и все братья и сестры также должны будут послужить во 예, время семинара. 그래서 다른 분들이 얘기할 때 좀 쉬었다 할까 그런 생각도 물론 가질 수 있겠지요. Конечно, были такие мысли тоже, да, чтобы отменить этот семинар наш 예, предстоящий. 근데 전도할 수 있는 시간이 곧 끝난다고 생각하면 그것은 아닌 것 같습니다. Но я почему принял такое решение? Потому что, да, а вдруг в дальнейшем у нас не будет таких возможностей, не будет шансов, чтобы еще кому-то благовествовать. 예를 들어서 저희들이 이 코로나 때문에
교회에 몸무기 전에 막 전도 집회를 마친 때가 있었습니다. И вот, если помните, да, вот у нас проводился семинар, когда мы еще собирались, да, до коронавируса. 예, 그때요. 야, 그 전에 하기를 너무 잘했다 그런 생각을 제가 개인적으로 가졌습니다. И как только семинар закончился, и тут же начали закрываться на карантин, да, и тогда я про себя подумал, как же хорошо сделали, что мы вовремя провели семинар. 예, 지금도 마찬가지라고 생각이 들어요. То же самое и сейчас у меня такие же мысли. 요한계시록 22장 끝에 예수님께서 내가 속히 오리라 하는 말씀이요. 오늘이라도 끝날 수 있다는 것입니다. В книге Откровения в 22 главе говорится, да, о том, что Иисус говорит, все гряду скоро, хоть сейчас, хоть сегодня может прийти Иисус к нам. 우리가 말씀을 전할 수 있는 사랑하는 사람들에게 꼭 전해야 될 메시지를 전할 수 있는 기회가 없어질 수 있다는 것입니다. От того, что Господь поручил нам, да, вот самую важную миссию, благовествовать нашим родным и близким, знакомым людям, и поэтому пока есть сейчас у нас время, мы должны им благовествовать. 그래서 때를 얻든지 못 얻든지 항상 힘써야 되는 것이구나. 다시 한번 생각해 보고 Поэтому Господь нам же и говорит еще раз, да, вот напоминает, что нужно проповедовать Слово, настой вовремя и не вовремя. 예, 오래 참기도 하고 또 경계하기도 하고 권하는 것이라고 생각이 듭니다. Увещевай со всяким долготерпением и назиданием. 예, 이 구원받은 그리스도인들이 복음을 전하는 것은 아주 자연스러운 일이라고 생각이 됩니다. То, что спасенный человек будет благовествовать другим людям, конечно, это естественным образом должно происходить в жизни у него. 예, 우리가 그렇게 구원을 받았고 또 그렇게 해야 된다는 것을 만수 속에서 늘 같이 생각하기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что мы также с вами, да, получили такое спасение от того, что кто-то нам благовествовал. И не можем мы только быть довольны этим от того, что мы только спасены. Мы должны будем и другим также благовествовать. 그래서 오늘은요, 전도에 대해서 성경 말씀을 기초로 해서 그 이유를 한번 살펴보려고 합니다. Поэтому я хочу поговорить именно с вами на эту тему, что значит благовествование, да, и о целях, и о причинах благовествования. 예, 전에 배웠던 내용과 좀 다른 내용으로 또 생각해 보도록 하겠습니다. То, что мы изучали в прошлый раз, да, чтобы сегодня посмотреть немножко с другой стороны, да, вот это Евангелие. 예, 고린도전서 1장 21절을 한번 찾아보시겠습니다. Новый Завет, первое послание к Коринфянам, 1 глава, 21 стих вместе откроем. Первое Коринфянам, 1 глава, 21 стих. 예, 제가 읽도록 하겠습니다. Если открыли 21 стих, я прочитаю. 하나님의 지혜에 있어서는 이 세상이 자기 지혜로 하나님을 알지 못하는 거로 하나님께서 전도에 미련한 것으로 믿는 자들을 구원하시기를 기뻐하셨도다. Ибо когда мир своей мудростью не познал Бога в премудрости Божией, то благоугодно было Богу юродством проповеди спасти верующих. 예, 우리가 이 말씀에서 읽었던 것과 같이요. 이렇게 생각해 볼 수 있어요. Как мы с вами, да, вот прочитали в этом стихе, как мы можем понять, как, о чем можем подумать? 세상의 지혜와 학문은 하나님에 대해서 알려줄 수 또 알지 못한다는 것을 우리가 생각해 볼 수 있습니다. И можем с вами подумать о том, да, вот человеческая мудрость, мудрость этого мира или же какое-то другое учение не может нам показать всю Божию премудрость. 그렇기 때문에 하나님을 모를 수밖에 없습니다. Поэтому, конечно, в результате мир не познал Бога. 예, 하나님을 모르고서는 하나님을 믿을 수가 없어요. Почему? Потому что, не зная Бога, человек никак не может поверить в Него. 또한 세상의 지혜는 하나님께 있는 하나님을 찾아서 얻는 영생을 얻는 일도 상관이 없습니다. И, конечно, да, если человек не познал Бога, он никак не будет интересоваться о жизни вечной. 하나님께서 전도라는 것을 통해서 영생을 얻도록 그 방법을 정하셨습니다.
Почему? Потому что Господь предопределил такой способ, метод для того, чтобы именно через благовествование люди получали жизнь вечную. 그 전도에 미련한 것으로 믿고 구원을 받는 것을 하나님이 기뻐하셨다고 말씀하셨습니다. И Господу Богу да было бы угодным, чтобы юродством проповеди спасти верующих. 예, 우리는 물론 세상 사람들도 꼭 오해할 수 있는 부분들인데요. И, конечно, вот эту часть, да, вот этот стих неверующие люди могут неправильно понять. 예, 전도가 미련하다는 것은 전도의 방법이 세상 사람들이 볼 때에 어리석게 보인다는 의미를 좀 갖고 있죠. То есть имеется такое значение, да, что не сама эта благая весть, да, или же благовествование является юродством или же безумием, что Господь избрал такой способ благовествовать, люди могут принять это за юродство. 예, 자신이 믿는 내용을 다른 사람에게 전해줘서 구원을 받게 하는 방법이 세상 사람들이 볼 때에 어리석게 비춰진다는 말이겠죠. То есть люди могут посчитать это юродством, да, или же безумием, когда человек сам, уверовав в эту истину, начинает другим людям благовествовать. 그러나 전도는 끝이 없는 지혜를 갖고 계신 하나님께서 정하신 방법입니다. 우리는 그것에 순종하는 것이 마땅한 것입니다. Но Господь, который сам является, да, вот именно мудростью, Господь сам предопределил такой способ благовествования, поэтому нам остается только быть в послушании Ему и Слову Божьему. 전도는 하나님께서 질서 속에서 정하신 방법이라는 것입니다. Потому что Господь именно выбрал такой способ, метод для того, чтобы и другим людям можно было бы проповедовать это слово. 예, 또 18절 말씀을 보면은요. Там же 18 стих. 십자가의 도가 멸망하는 자들에게는 미련한 것이요 구원을 얻는 우리에게는 하나님의 능력이라. Ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас, спасаемых, сила Божия. 오늘날에도 십자가의 도, 복음의 말씀은요. 많은 사람들에게 여전히 환영받지 못하는 미련한 것으로 비춰주고 있습니다. И, конечно, по сегодняшний день, да, люди не могут принять это слово Божие как за истину, поэтому и они продолжают считать, что это есть юродство, безумие. 그리스도께서 십자가의 고난과 피 흘리심으로써 모든 사람의 죄값을 갚았다라는 그 내용에 대해서 우리는 말할 수 있습니다. А мы же с вами, да, можем сказать о том, что Иисус Христос, придя в этот мир пролил свою драгоценную кровь за многих людей. 예, 이 십자가의 말씀이요. 세상 사람들이 생각하기에는 너무 어리석은 말이라 여겨질 수 있다는 것이에요. Поэтому это слово, да, Слово Божие может стать для неверующих, для людей этого мира глупостью или же безумием. 그래서 이를 전하는 그리스도인들을 비웃고 무시하고 오히려 대적하려고 한다는 것입니다. Поэтому они же, да, в результате начинают также насмехаться над спасенными людьми от того, что они благовествуют, или же могут притеснять, могут создавать разные трудности, чтобы идти против этих верующих людей. 그러나 구원받은 우리는 확실히 알고 있는 것이 있어요. Но мы, спасенные христиане, знаем одно явное. 사람이 십자가의 말씀이 아니면 하나님 앞에 나아갈 수 없다는 사실을 말입니다. Мы с вами знаем ту истину, да, что без слова о кресте мы никак не можем предстать пред Богом. 우리 구원받은 그리스도인들은 이 말씀을 통해서 구원을 받았습니다. Потому что мы с вами тоже получили спасение именно это через слово о кресте. 이 십자가의 말씀, 복음의 말씀을 통해서 구원을 얻는 우리는 하나님의 능력을 통해서 그렇게 된 것을 잘 알고 있습니다. Мы с вами очень хорошо знаем о том, что получили спасение тоже через слово о кресте, и это же есть для нас сила Божья. 예, 또 전도하는 사람들의 어떤 한 부분을 보고 사람들이 생각을 합니다.
И люди также, да, вот, видя на того человека, который благовествует, с одной точки зрения только они мыслят так. 예. 복음을 전하는 자들을 보면 지혜 없고 그리고 약해 보이고 멸시를 받는 자들이라고 생각을 합니다. Они подумают так, да, что он человек не имеет никакого знания, да, вот о Боге, нет у него мудрости, он немощный, бессильный человек. 하나님께서는요, 세상에 지혜가 많은 사람, 유식한 사람, 그리고 권세 있는 사람들을 택해서 복음을 전하시지 На 않으셨습니다. самом деле Господь не выбрал, да, вот людей этого мира, которые вот именно грамотные, образованные люди, да, или же люди властные, да, не таковых Господь избрал для того, чтобы им верить это слово благой вести. 예, 우리 그 밑에 26절부터 29절까지 또 제가 읽어 드리도록 하겠습니다. Давайте в той же главе, в первой, с 26 по 29 стихи прочитаем. 형제들아 너희를 부르심을 보라. 육체를 따라 지혜 있는 자가 많지 아니하며 능한 자가 많지 아니하며 문벌이 좋은 자가 많지 아니하도다. Посмотрите, братья, кто вы призванные. Немного из вас мудрых по плоти, немного сильных, немного благородных. 그러나 하나님께서 세상에 미련한 것들을 택하사 지혜 있는 자들을 부끄럽게 하려고 하시고 세상에 약한 것들을 택하사 강한 것들을 부끄럽게 하려 하시며 Но Бог избрал немудрое мира, чтобы посрамить мудрых, и немощное мира избрал Бог, чтобы посрамить сильное. 하나님께서 세상에 천한 것들과 멸시받는 것들과 없는 것들을 택하사 있는 것들을 폐하려 하시나니 И незнатное мира, и уничиженное, и ничего не значащее избрал Бог, чтобы упразднить значащее. 예, 29절은 같이 한번 읽어 보도록 하겠습니다. 29 стих вместе прочитаем. Для того, чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом. 예, 이 말씀처럼 구원받은 사람들은 대부분 세상적으로 내세울 것이 없는 평범한 사람들입니다. Если посмотреть, да, вот через эти стихи, конечно, спасенные христиане, они есть обычные, простые люди. 이 말씀처럼 교회 안에는 지혜가 많은 자들이 많지 않다고 돼 있죠. И в этом стихе также говорится, да, и в церкви пребывает тоже немало мудрых. 능한 자도 많지 않다고 그랬고 문벌이 좋은 자도 많지 않다고 И 말씀했습니다. немного сильных, и немного благородных. 예. 그리고 대부분의 성도들은 약하고 또 미련한 것들과 천한한 자들과 멸시받는 자들을 하나님께서 부르셨던 말씀처럼 그렇게 되어 있습니다. И как Господь сказал, да, что Он призвал себе немощных. 예. 근데 하나님께서는 이 방법을 정하셨다는 거예요. Но должны знать о том, что Господь выбрал такой способ. 이런 자들이 먼저 구원을 받고 그리고 이들이 전도하는 것을 통해서 그 전도가 복음이 전해지기를 하나님이 정하셨다는 것입니다. Бог избрал не мудрое мира, чтобы посрамить мудрых. То есть Господь именно таковых избрал для себя, чтобы именно через них благовествовать другим. 예. 그렇게 정한 것은 29절에 있는 것처럼 아무 육체라도 하나님 앞에 자랑할 것이 없게 하셨기 때문에 그렇습니다. Почему Господь выбрал именно такой способ, как и в 29 стихе говорится, для того, чтобы никакая плоть не хвалилась пред Богом. 그 까닭은 이 모든 영광을 하나님께 돌리기 위해서라는 것이 Это 분명합니다. говорит о том, что вся слава должна быть Богу. 하나님의 영광을요, 사람이 취하는 것을 하나님이 원치는 않으십니다. Господь не желает и не восхотел, чтобы славу Божию получали бы люди. 여러분들이 잘 알다시피 예수님이 이 땅에 오실 때 일을 한번 생각해 보시죠. И как вы знаете, да, вот подумайте о том, как Иисус, в каком облике пришел в этот мир. 로마 황제의 가문에 태어나지 않으셨고 헤롯 왕의 가문에 태어나지 않으셨습니다. Он не родился, да, вот в этом мире из рода римского императора, или же имел какой бы статус определенный, да, вот именно
с какого-то рода происхождения. 예. 예수님께서 만약에 교만하신 분이라면 예수님은 화려한 왕궁에서 태어나셨을 겁니다. Если Иисус был бы настолько гордым, да, вот человеком, тогда он родился бы в каком-то роскошном королевском дворце. 예. 그러나 예수님은 교만하신 분이 아니었습니다. Но Иисус не был, да, вот таким гордым. 예. 예수님은 초라한 마국간의 구유에서 동정녀의 태를 빌려서 이 땅에 태어나셨습니다. Но Иисус, да, вот родился в таком жалком, невзрачном виде в этот мир. 부유한 집이 아닌 가난한 목수의 아들로서 자라났습니다. Он родился не в роскошном, в каком-то богатом доме, да, в семье, но родился также в бедной семье. 주님은 아주 겸손한 분이었습니다. И Иисус был настолько смиренным, кротким. 그래서 주님께서 이 복음의 말씀을 또 담당하고 그 일을 도울 제자들을 부를 때도요. 우리가 생각했던 것처럼 겸손한 자들을 부르셔서 사용하셨다는 것을 알 수 있습니다. Поэтому Иисус Христос сам является смиренным, кротким, да, поэтому и Он для того, чтобы совершить это дело Божие, Он пошел на этот путь и после этого выбрал для себя учеников и их также к этому и призвал. 예, 세상 사람들이 생각할 때에 십자가의 도, 복음의 말씀도 그렇고 또 하나님께서 전도로 미련한 것을 전하는 방법도 그렇고 전도하는 사람도 초라하고 겸손한 사람들을 사용하다 보니까 어리석게 보일 수 있다는 것입니다. От того, что люди, да, вот именно это слово о кресте или же способ благовествования принимают как за глупость, поэтому считают, да, что это есть самое жалкое, да, или же презренное, низкое 예, дело. 놀라운 것은요. 그 미련하게 보이는 것들을 통해서 이루신 하나님의 역사를 보면 전 세계를 움직였다는 것을 알 수가 있습니다. Но что удивительно, да, так это же то, что Божья работа через эти глупые поступки тронула весь мир. 세상에 미련하게 보이는 그리스도의 십자가의 도가요. 십자가가 인류의 역사에 미치는 영향은 상상할 수 없게 아주 크게 그 영향을 미쳤습니다. Влияние креста Христова, да, вот на историю всего человечества настолько велико, что мы не можем даже этого представить. 예. 먼저 구원받은 그리스도인들에게 그리스도는 하나님의 지혜와 능력입니다. И, во-первых, те, которые были спасены, поверили, повиновались, Христос — это для них сила. 예. 그리고 그리스도인들에게 전도는 하나님의 정하신 방법이고 정말 사람을 살릴 수 있는 하나님의 능력이 나타나는 길이라는 것을 알고 순종하는 것이 필요합니다. А благовествование — это есть Божий предопределенный метод, да, и нам остается в это поверить и идти в послушание пред Богом. 이 때문에 우리 구원받은 그리스도인들은 전도 집회나 또 전도되는 모습들을 보면 하나님의 큰 역사를 보고 경험할 수 있었다라고 말할 수 있습니다. Поэтому вот когда каждый раз проводятся семинары, мы тоже можем, да, вот именно пройти через такой опыт, что Господь будет действительно совершать свою великую силу и также действия своих. 예. 로마서 10장 13절로 15절 말씀입니다. 찾아보시겠습니다. Римлянам 10 глава 13 по 15 стихи. Если откроем к Римлянам 10 глава с 13 по 15 стихи. 또 제가 읽겠습니다. Я прочитаю. 누구든지 주의 이름을 부르는 자는 구원을 얻으리라. Ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. 그런즉 저희가 믿지 아니하는 일을 어찌 부르리요 듣지도 못한 일을 어찌 믿으리요 전파하는 자가 없이 어찌 들으리요. Но как призывать того, в кого не уверовали, как веровать в того, о ком не слыхали, как слышать без проповедующего? 보내심을 받지 아니하였으면 어찌 전파하리요 기록된 바 아름답도다 소식을 전하는 자들의 발이여 함과 같으니라.
И как проповедовать, если не будут посланы? Как написано, как прекрасны ноги благовествующих мир благовествующих благое. 예, 주의 이름을 부른다는 것은 입으로 시인을 한다는 것입니다. Призывать имя Господне — это значит устами исповедовать. 예, 나는 그리스도가 나의 구원자이시고 하나님의 아들이라는 것을 말한다는 것, 시인한다는 것은 마음에 이미 믿어졌기 때문이라고 할 수 있겠습니다. Исповедовать — это значит, да, принимать сердцем, что Иисус Христос, Он есть Спаситель, который пришел для того, чтобы меня спасти. 예, 믿어지려면은 말씀을 들어야 되고 말씀을 들으려면 전파하는 사람이 있어야 됩니다. Чтобы поверить в эту истину, обязательно должен быть проповедующий человек. 하나님의 말씀을 전하기 위해서는 하나님의 보내심을 받아야만 전할 수 있는 것이죠. А чтобы проповедовать это слово, обязательно человек должен быть для этого и послан. 그러면 여러분도 생각해 보시죠. И подумайте тоже, 누가 하나님의 보내심을 받은 자입니까? какой же человек является посланным человеком, да, для того, чтобы благовествовать? 목사님, Пастор, 선교사님, миссионеры, 예, 물론 맞지요. конечно, они тоже есть для этого посланные люди. 전 근데요, 그렇게만 생각하면 안 됩니다. 꼭 그렇게만 생각하면 안 되는 것입니다. Но мы не только должны так думать с вами. 우리 구원받은 그리스도인들이 하나님께 보내심을 받은 자들이라는 것을 꼭 생각하셔야 되는 겁니다. Должны будем всегда помнить о том, что спасенные люди, да, они же все есть люди, которые посланы для благовествования. 구원을 받았다는 것은요, 하나님께서 복음을 전하기 위한 전도자로 부르셨다는 뜻도 되는 것입니다. То есть получил спасение, это есть другими словами, да, он есть тот проповедник для того, чтобы проповедовать это слово. 하나님께서는 먼저 확실히 구원받은 그리스도인들을 통해서 말씀을 전파되기 위해서 보내시는 것입니다. Потому что Господь, да, вот именно посылает своих людей, проповедников для того, чтобы услышать это слово. 예, 하나님으로부터 보내심을 받은 자들이 말씀을 전파하는 것이에요. Тот человек, который действительно послан Богом, да, этот человек может проповедовать Слово Божие. 그 전파되는 말씀을 듣고 믿는 사람들이 입으로 시인한다는 것입니다. Те люди, которые услышат это слово, проповеданное им, да, они могут также исповедовать устами. 예, 믿는 사람들을요, 믿는다고 하면은 잡아서 해를 입히고 죽이는 일들이 이 로마 시대에 있었습니다. Во время Римской империи также, да, были очень много таких притеснений и подвергали гонениям тех, которые действительно верили в эту истину. 그 로마 시대에 로마인들에게 보낸 편지잖아요, 이 말씀이. И вот это есть слово, послание, да, написанное именно к римлянам. 내가 예수님을 믿는다라는 것은 그렇게 입으로 시인한다는 것은 죽는 것을 염려에 두고 얘기한 것입니다. То есть человек, когда говорил, да, что я верю в Иисуса, я верующий человек, это он устами своими говорил о том, что я готов умереть. 예, 확실히 구원받은 사람 아니면 그렇게 믿는다고 시인할 수 없었을 때입니다. Почему? Потому что было такое время, когда человек, да, вот совершенно получивший спасение, он только мог говорить такие слова, что он верующий 예, человек. 믿지 않고는 생명을 걸고 그렇게 시인할 수 없겠지요. Почему? Потому что если человек еще не уверен, да, в своей вере, он не готов будет, да, вот отдать свою жизнь за эту веру свою. 그 어려운 가운데 자기 생명보다도 더 귀하게 복음을 여기고 전파한다는 것을 그래서 하나님께서 아름답게 보시는 겁니다. Поэтому и Господь говорит, да, вот самые прекрасные ноги, которые идут благовествовать мир, благовествуют благое. 예, 그것은 하나님께서 전도라는 방법을 통해서 사람의 영혼을 구원하는 것을 알고 있기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что Господь и для этого, да, вот придумал такой способ для того, чтобы люди получали спасение. 예, 사도행전 8장에 보면요.
빌립 집사가 이디오피아 내시에게 복음을 전하는 내용들이 기록이 되어 있습니다. В Деянии святых апостолов в 8 главе тут говорится о том, что как диакон Филипп проповедовал одному человеку, да, евнуху, который направлялся в Эфиопию. 예, 이디오피아의 나라의 금고를 맡은 한 내시가 등장하지요. И тут говорится, да, вот про одного евнуха, который также был ответственным за 예, денежные средства, да, то есть за казначейство. 예, 진리를 찾기 위해서 그 먼 예루살렘에 올라왔고 또 돌아가는 길에도 이사야 성경 53장을 읽고 있었습니다. И также, да, вот, чтобы найти истину, он направлялся в Иерусалим, и по возвращению оттуда он тоже читал книгу, да, он читал Исаию 53 главу. 그런데요, 깨닫지 못하고 있는 거예요. Но как бы он ни читал, он никак не мог понять, 예, 그래서 разуметь не 하나님께서 смог. 빌립을 보내시잖아요, 내시에게. Тогда этому евнуху, да, Господь посылает Филиппа. 그래서 빌립이 물어봅니다. 있는 것을 깨닫느냐? И тогда Филипп спрашивает, разумеешь ли, что читаешь? 예, 그러니까 이디오피아 내시가 대답을 했습니다. И этот евнух отвечает ему, 예, 지도하는 사람이 없이 어찌 깨달을 수 있느냐? как могу разуметь, если кто не наставит меня? 예, 성경을 읽었지만 진리로 인도해 주는 사람이 없었기 때문에 내시는 깨달을 수 없었던 것입니다. И, конечно, он читал, да, вот эту книгу, но он никак не мог понять, потому что никто не мог наставить его. 이 내시는 빌립이 전도를 통해서 복음을 듣고 구원을 받았습니다. И через Филиппа, да, он также, услышав Слово Божие, также получает спасение. 하나님께서는 사람이 홀로 성경을 읽고선요, 깨달아서 구원을 얻게 하는 방법을 선택하지 않았습니다. Господь не избрал такой способ, да, чтобы человек самостоятельно, читая Библию, разбирая Слово, чтобы он мог получить спасение. 빌립이라는 전도자의 전도를 통해서 구원받게 하신 거잖아요. То есть этого человека, евнуха, тоже Господь спасает, да, посылая ему одного проповедника по имени Филипп. 예, 그래서 우리 구원받은 그리스도인들은 이 전도가 하나님이 정하신 방법이라는 것을 확실히 알 필요가 있는 것입니다. Поэтому мы тоже должны будем понимать, да, чтобы благовествовать, Господь и дал такие способы, методы. 예, 세상에 아주 가치 있는 일들이 있고 중요한 일들이 있습니다. В этом мире тоже очень много дел, да, вот полезные, какие-то плодотворные дела могут быть. 예, 이 전도는요, 세상에서 가장 가치 있고 아주 중요한 일이라고 말할 수가 있습니다. Поэтому можем сказать, да, вот это Евангелие, эта благая весть является самым важным, самым полезным делом. 예, 여러분들이 잘 알고 있듯이요, Как вы все хорошо знаете, 한 사람의 영혼은 정말로 귀한 것입니다. и душа одного человека настолько она драгоценна. 한 영혼의 생명이 귀하지 않다면 전도하는 것도 그렇게 가치 있는 일이 아니라고 할 수 있습니다. Если душа человеческая, да, вот, не была бы такой драгоценной, важной, тогда это дело благовествования тоже не считалось бы таким же важным делом. 예, 한 영혼의 생명이요, 너무너무 귀하기 때문에 전도는 세상에서 가장 가치 있고 귀한 일이 되는 것입니다. От того, что важно, да, очень важно душа одного человека, поэтому дело благовествования Евангелия тоже считается очень важным делом. 마태복음 16장 26절에 주님께서 말씀하셨습니다. От Матфея 16 глава, в 26 стихе, что говорит Иисус? 사람이 만일 온 천을 얻고도 자기 목숨을 잃으면 무엇이 유익하리요? 사람이 무엇을 주고 제 목숨을 바꾸겠느냐? Какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? 예, 사람이요, 이 세상의 모든 것을 다 가졌다 해도요, Если даже человек завладел всем тем, что есть в этом мире, 지옥에 간다면 그것이 무슨 유익이 있겠습니까? если он в результате пойдет в ад, тогда какая будет от этого ему польза?
온 천하를 가졌다 할지라도 영원히 이루어진다면은 그 인생은 하나님 앞에 아무 쓸모없는 헛된 인생이 될 수 있습니다. Если даже человек приобретет весь этот мир, а не имеет спасения, тогда это он будет самым, да, вот жалким человеком, несчастным. 예수님께서는 한 사람의 영혼을요, 온 천하하고 비교해서 설명하셨습니다. И даже Иисус, да, вот сравнивает душу человека, да, вот с всем этим миром. 예, 그래서 한 사람의 영혼을 지옥에서 건지는 일은 그 무엇보다도 위대하고 가치 있는 일이라는 것입니다. Поэтому Господь говорит, да, вот самое важное дело, это есть то, что когда человек может избавить душу от рва вечной погибели. 이 세상에서도 가장 보람된 일 중에 하나는 죽어가는 사람을 그 생명을 살리는 일이라고 할 수 있겠습니다. И самым важным делом, да, вот полезным или же плодотворным, эффективным делом может быть тогда, когда действительно человек может дать этому человеку получить спасение, да, вот возможности. 예, 죽음과 삶의 갈림길에서 있는 위독한 그 환자를 기어코 살리는 의사를 사람들이 볼 때에 칭찬을 하잖아요. Даже в этом мире, да, мы с вами видим, как врачи спасают человека, который стоит между жизнью и смертью, да, если он в этот момент, в критическом, опасном моменте, если он его спасет, да, вот тогда он прославится, этот врач. 한 사람의 육신의 생명을 살리는 일도요, 매우 보람되고 가치 있는 일입니다. Даже спасти жизнь этому человеку, да, то есть врачи, как они совершают, для них тоже является это самым важным, полезным делом. 예. 그러나 구원받은 그리스도인들이 전도해서 한 사람을 구원받게 한다는 그 일은요. Но тем паче, да, вот спасенные христиане, которые могут благовествовать, и в результате чего этот человек, если получает спасение Божие, 예. 그 생명을요. 영원히 살도록 살리는 일이기 때문에 그렇습니다. от того, что этот человек будет жить не только в этом мире сколько-то лет, да, а будет жить вечно, 전도는 имея 생명을 жизнь вечную. 몇십 년이 아니라 영원히 연장을 시켜주는 일이에요. Почему? Потому что через благовествование этим людям мы даем возможность людям, чтобы они не только в этом мире жили долго, сколько-то лет, а жили вечно в раю с Богом. 사람은요, 자기가 소중하다고 생각하는 일에요, 자신의 모든 것을 바칩니다. Человек то, что считает для себя важным делом, да, вот он вкладывает в это все свое. 예, 사도 바울은요, 사람의 영혼을 건지는 그 일이 가장 가치 있고 보람된 일이라는 것을 알기 때문에 자신의 모든 것, 생명까지 바쳤다는 것을 Апостол 생각할 Павел 필요가 от 있습니다. того, что он знал, понимал, да, что самым эффективным, самым плодотворным делом для него является благовествование, поэтому ради благой вести он все свое вкладывал, даже нежели своей жизни он был готов послужить. 사도 바울은요, 예루살렘에 올라가면은요, 그곳에 환란이 기다리고 꼭 결박을 받게 될 것을 알았습니다. Апостол Павел, конечно, понимал прекрасно, да если он пойдет в Иерусалим, также и там ждет его разные притеснения, гонения, трудности. 예, 그래서 에베소서에 있는 장로들은요, 인간적인 마음으로 사도 바울이 예루살렘에 올라가는 것을 막았습니다. И также многие пресвитеры, также в Эфесской церкви, да, они также уговаривали, чтобы апостол Павел не пошел в Иерусалим, а остался там. 예, 그럼에도 불구하고 바울은요, 예루살렘에 올라가는 계획을 바꾸지 않았습니다. Но апостол Павел, да, вот зная даже, что у него будут такие трудности, он никак не поменял свой план и решился пойти в Иерусалим. 자신이 달려갈 길과 주 예수께 받은 사명 곧 하나님의 은혜의 복음을 증거하는 일을 마치기 위해서는요. 죽기까지 각오한 사람이었기 때문에 그렇습니다. Почему? Потому что апостол Павел был тем человеком, который с радостью, да, вот хотел совершить то служение, которое Господь ему поручил. 예, 사람의 생명을 영원히 연장시키는 전도보다 귀한 것은 없다고 생각이 됩니다. Почему? Потому что он считал, да, чтобы чем благовествование, чем спасать души людей, нет
выше этого дела, да, вот, которое считалось бы важным. 그래서 구원받은 그리스도인들이 전도는 세상에서 가장 가치 있고 귀중하다는 것을 알기 때문에 전도하는 것이에요. Поэтому спасенные христиане тоже, да, зная эту истину, что благовествовать — это и есть самое важное для нас дело, поэтому мы с вами продолжаем благовествовать. 예, 또 우리가 전도해야 될 이유 세 번째를 말씀을 드리면은요. Если еще сказать третью причину, почему мы должны благовествовать. 예, 실제 지옥이 있다라는 것입니다. Причина, потому что действительно существует ад. 지옥이 존재하지 않는다면은요. 사실 우리는 전도하지 않아도 된다고 생각이 됩니다. Если не существовал бы ад, тогда нам не нужно было бы даже и благовествовать людям. 예. 그러나 하나님이 살아계신 것을요. 사실이죠. Но то, что Господь, Он есть Бог живой, это есть истинный факт. 예. 이와 같이 지옥에 있는 것도 부인할 수 없는 사실입니다. Точно так же, что существует ад, это факт, что невозможно об этом спорить даже. 그렇기 때문에 지옥에 가는 사람들을 건져주는 일을 해야 되는 것이에요. Поэтому по таким причинам мы должны будем спасать тех людей, которые действительно направляются в ад. 예. 마태복음 10장 28절 말씀이에요. От Матфея 10 глава 28 стих. 몸은 죽여도 영혼은 능히 죽이지 못하는 자를 두려워하지 말고 오직 몸과 영혼을 능히 지옥에 멸하시는 자를 두려워하라고 하셨습니다. И не бойтесь убивающих тело, души же не могущих убить, а бойтесь более того, кто может и душу, и тело погубить в гиении. 예. 하나님이 살아계시고 지옥이 실제 있기 때문에요. От того, что есть Господь, от того, что существует действительно ад. 이 복음의 말씀을 배척하는 사람은 지옥에 던져지게 되는 겁니다. Все люди, которые отвергают эту истину, в результате они будут брошены в ад. 이것이 분명한 사실이기 때문에 От 우리는 того, что 전도를 해야 это 되는 тоже 것입니다. есть истина, это есть факт, поэтому мы должны будем благовествовать. 누가복음 16장에 이 부자가 나옵니다. От Луки в 16 главе говорится такая притча, да, об одном богатом человеке. 이 부자는 호화로운 생활 가운데서요. 하나님을 받아들일 그런 기회가 배척했다고 할 수가 있습니다. Этот богатый человек в своей жизни, да, от того, что он всегда жил роскошной такой жизнью, он был настолько занят своими делами, что он вот постоянно отвергал эту истину, не принял. 이 지옥의 고통 가운데서 그 고통 가운데서 천국을 보고 하나님께 아브라함에게 물어보지요. И тогда после смерти, как он оказался в аду, да, вот находясь в аду, он видит глазами рай и обращается к Богу и Аврааму говорит. 예. 이 아브라함에게 대하는 내용이 누가복음 16장에 기록이 되어 있습니다. И как он общается с Авраамом, да, вот говорится об этом от Луки в 16 главе. 예, 그 내용 중에 28절, 29절 말씀을 제가 기록했는데요. Из них 28-29 стихи я здесь открыл вам. 예. 내 형제 다섯이 있으니 저희에게 증가하여 하게 하여 저희로 이 고통받는 곳에 오지 않게 하소서. Ибо у меня 5 братьев, пусть он засвидетельствует им, чтобы и они не пришли в это место мучения. 아브라함이 가로되 저에게 모세와 선지자들이 있으니 그들에게 들을지니라. Авраам сказал ему, у них есть Моисей и пророки, пусть слушают их. 예, 그 고통이 너무너무 심하니까요. 자기 형제들이 그곳에 오지 않기를 이 부자는 원했어요. И этот богач просит, да, вот от того, что действительно ему настолько мучительно, страшно, и он думает о своих братьях, чтобы они не оказались здесь в аду. 그래서 그 형제들에게 그 내용을 전해주길 원했습니다. И также он просит, чтобы кто-то пошел и засвидетельствовал им. 예. 자, 그런데 그 고통을 받으면서도 생각을 했겠죠. И представьте, да, вот находясь в таких мучениях, он тоже думает, да, вот,
예, о них 가장 опять. 고통스럽고 가장 아프고 참기 어려운 형벌이요. 영원히 처해지는 지옥에 자기가 있다는 것을요. И представьте, да, что он находится в аду сейчас, где боль и невыносимое это наказание будет вечно для него. 예, 이 모세와 선지자들이 있다라는 것은요. 구약 성경을 잘 나타내고 있는데요. И то, что он говорит, да, что у них есть Моисей и пророки, это показывает нам Ветхий Завет. 예, 지금도 마찬가지입니다. То же самое сейчас. 예, 지옥이 있기 때문에 지옥에 가지 않게 우리가 이 하나님의 말씀을 통해서 구약에 비춰준 그리스도, 신약에 이루어진 그리스도의 복음을 전해야 되는 것입니다. От того, что есть, действительно существует ад, поэтому мы должны будем также людям благовествовать, да, благовествовать должны о Христе, о котором было сказано в Ветхом Завете, и тот Иисус Христос, который, придя в Новом Завете, совершил это уже дело спасения. 예, 우리는 구원을 받았기 때문에 그 지옥에 가지 않지요. От того, что мы спасены, поэтому в ад мы не идем. 예, 그러나 우리 가족이 그곳에 간다는 것을 알잖아요. 구원받지 Но мы 못하면. же прекрасно знаем, да если наши родные и близкие не получают спасения, тогда они тоже будут направлены в ад. 그것을 보고만 있을 수 없는 일이에요. Как мы можем просто глядеть на них и сложа руки так сидеть? 사람이 돌아가시면은요, 한결같이 주변에 있는 사람들이 말을 합니다. И когда человек умирает, да, в этом мире все люди, они одинаково говорят. 아, 이렇게 갑자기 돌아가실 줄 몰랐어요. Я не знал, что он внезапно так умрет. 예, 우리 주변에는 이런 일들이 너무 많잖아요. А знаете, да, что вокруг нас очень много людей таких. 예, 우리 가족도 그렇게 갈 수 있다는 것을 아셔야 되는 거죠. И должны будем понимать одну истину, да, вот, что наши родные и близкие тоже могут внезапно уйти от нас. 예, 디모데전서 5장 8절 말씀이에요. Первое послание к Тимофею, 5 глава, 8 стих. 누구든지 자기 친족, 특히 자기 가족을 돌아보지 아니하면 믿음을 배반한 자요 불신자보다 더 악한 자라고 하셨습니다. Если же кто о своих и особенно о домашних не печется, тот отрекся от веры и хуже неверного. 우리가 전도하지 않아서요. 지옥에 가는 가족들이 있다면 그 고통 중에 우리를 보고 얼마나 원망하겠습니까? Если мы не будем благовествовать нашим родным и близким, и наши семьи окажутся в аду, да, вот, находясь в таких мучениях, да, боль вечно, они терпя, как же они будут на нас роптать, говорить? 아무개야 왜 나에게 전도하지 않아서 내가 이 고통을 받겠니? Кто-то, почему же ты мне не благовествовал, чтобы я так мучился здесь? 내게 조금만 더 전도해 줬으면 내가 지옥에 가지 않았을 텐데. Если б ты еще немножко постарался бы мне благовествовать, тогда я не пришел бы на это место. 이런 소리를 우리가 듣지 않도록 해야 되는 것입니다. Поэтому мы должны сделать так, чтобы такого крика от них не слышать. 예, 그 사람들을 지옥에 가지 않도록 천국에 갈 수 있도록 우리가 전도 집회를 하는 거잖아요. Поэтому, чтобы эти люди не оказались в аду, в вечных мучениях, в вечном наказании, поэтому же мы хотим им благовествовать, поэтому и проводится семинар. 예, 신앙이 아직 어리고 성경적인 지식과 또 경험이 부족한 성도들은요, 전도하기 참 어렵습니다. И братья и сестры, которые еще духовно младенцы, да, которые еще не набрались знаний, да, вот именно о Боге, о Слове Божьем, конечно, им благовествовать сейчас тяжело. 예, 그런 성도들은요, 전도하는 방법에 있어서 와서 와보라고 하는 것이 가장 지혜로운 방법이라고 생각이 됩니다. И для них будет самый хороший способ, да, вот разумный способ, если они будут просто говорить, придите и послушайте. 예, 상대방들이 질문에 대해서 대답할 준비가 안 돼 있는 분들은요, 우리 집회에 가서 한번 들어보자고 하는 것이 좋겠다, 그런 뜻입니다. Если вы еще не готовы ответить, да, вашему собеседнику, которому вы благовествуете, тогда можно просто сказать, придите и послушайте. 예, 우리 목사님하고 그러면 한번 가서 성경적으로 한번 답을 찾아보자고 얘기하던 간에요. Или же скажите, да, давайте пойдемте вместе в церковь,
с пастором побеседуете и получите на все ваши вопросы ответы. 예, 성경을 한번 배워봅시다. 이렇게 권유해서요, 하나님의 말씀을 들려주는 것이 지혜라고 생각이 됩니다. И будет с вашей стороны мудростью, если вы, да, вот, приведете этого человека, чтобы он действительно услышал это 예, Слово 확실치 Божье. 않는 내용을요, 억지로 설명하려면요, 듣는 사람도요, 쉽지 않고 말하는 사람이 어려울 수도 있어요. Если вы еще сами не готовы, да, если сами не уверены для того, чтобы какой-то дать этим людям, если заставляя себя начинаете им объяснять, вам будет тяжело, и этому человеку, слушающему, тоже будет тяжело. 그래서 모르는 것은 모른다고 솔직하게 이야기하고요, 함께 배워보자고 전도하는 것이 좀 필요하겠습니다. Поэтому, если вы не знаете что-то, какие-то моменты, да, чтобы правильно объяснить этому человеку, тогда просто приведите этого человека, скажите, давайте вместе тогда послушаем, чтобы и получить правильный ответ на это. 그래서 예수님을 만났던 사마리아의 여인이요, 그 동네에 들어가서 와보라 하는 것처럼요, И женщина-самарянка, да, после беседы с Иисусом, она пошла в свой город, да, и всем людям говорит, придите и посмотрите, послушайте. 예, 그래서 그 동네에 있는 많은 사람들이 말씀을 듣고 예수님을 믿었잖아요. И многие, да, вот люди, которые увидели и пришли к Иисусу, они тоже уверовали. 예, 그래서 하나님의 말씀에 와보라고 전도하는 방법을 우리가 좀 잘 활용했으면 좋겠어요. Поэтому будет лучше, если мы также будем использовать этот же способ, что об этом говорится в Библии тоже, да, вот придите и послушайте. 예, 오늘 전도에 대해서 그 전도해야 되는 이유와 또 우리가 어떻게 하는 것이 좋은지를 좀 간단하게 살펴보았습니다. Поэтому пока время нам позволило, да, сегодня мы вкратце таким образом посмотрели, что такое благовествование и почему мы должны благовествовать. 예, 하나님이 정해주신 방법이고요. 가장 가치 있고요. 지옥이 있다는 것을 우리가 생각하고요. 전도를 해야 되겠습니다. Это есть самое важное, драгоценное дело для нас, да, того, что действительно есть ад, поэтому мы, не сдаваясь, должны будем до конца благовествовать. 예, 같이 기도하겠습니다. Вместе помолимся. 하나님 아버지, 오늘도 말씀을 통해서 전도에 대해서 생각해 보았습니다. Господь Отец, благодарим Тебя за то, что Ты сегодня разрешил нам услышать слово о благовествовании. 하나님의 뜻에 순종하고 또 합력하고 희생해서 이 전도를 통해서 다른 사람들이 구원을 받기를 원합니다. Мы хотим, Господь, чтобы и многим людям послужить, также пожертвовать временем для того, чтобы они также пришли к спасению. 내일부터 계획되어 있는 집회를 통해서 아무쪼록 구원받지 못한 사람들이 말씀을 듣고 구원받는 역사가 일어날 수 있도록 도와주시기 원합니다. Господь Отец, просим Тебя, чтобы Ты помог нам с завтрашнего дня провести семинар, чем когда-либо, чтобы и в этот раз, несмотря на трудности, многие могли услышать Твое Слово. 하나님의 뜻에 순종하고 하나님의 마음을 갖고 전도하는 발걸음마다 역사해 주시기 원합니다. И также, Господь, посодействуй в нас каждом и благослови все эти стопы, все эти души, которые будут благовествовать. 우리 삶이 하나님의 뜻에 순종하며 우리에게 주어진 많은 사람들에게 복음을 전하는 저희들 되게 도와주시옵소서. Господь Отец, просим Тебя, чтобы Ты всегда помогал нам, чтобы мы могли бы жить в послушании пред Тобой, чтобы мы могли бы жить, подчиняясь Твоей воле. 모든 것 주님의 자비로운 손길에 의탁을 드립니다. Все это, Господь, отдаем в Твои милостивые руки. 예수 그리스도의 이름으로 기도드렸습니다. Молимся во имя Господа нашего Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 예, 저희들 같이 찬송하시겠습니다. Вместе споем гимн один.